Как лишить своих родственников наследства? И моя жена. Формула самогона. Чё за ёб твою мать? 5 красивых девочек. Сколько время? Какое число? Где я вообще? Что делать, если тебя все обижают, у тебя жизнь просто ужас, тебя бросили твои лучшие подруги, тебя никто не любит. Кто я? Где взять силы, чтобы помыть окна? ГДЗ по математике? Угомонись, ГДЗ, сядь и думай своей башкой. Какие проценты придут со вклада в банк 100 рублей? Алло, чё, все, блядь, дебилы? Бесподобный великолепный Филипп Киркоров. Самая позитивная картинка коронавируса.